Команда. Вот, это именно Танга. Я потом по имени так вот назову частью команды. Могли бы выйти команда Кросс те, которые сегодня к нам приехали, ну, чтобы на вас посмотрели. Увидели, кто те добрые <соценно> <соценно> Вы Выходите, да. Добрые Божьи люди. Алексей, Татьяна, выходите. Нина. Да. А самый такой, ну, человек, который все это начал, это именно Камбо. Выходите, мы за вас тоже помолимся. И все члены не увидят, от кого все это движение. Так, уже более 10 лет. Так. В октябре. Ну, так. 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 Вот так вот. Слева направо. слева направо. Инна, Инна Кампан, ну, может быть, не всех по фамилии буду называть, она и учредитель, и директор, и инициатор а, этого фонда, который уже, ну, он международный благотворительный фонд, и он имеет, ну, такую потужную идею, и мотивацию, и силу, и планы наперед. Поэтому вся эта помощь, которую вы получаете, которую получали ваши знакомые, и те уже более 15 тысяч людей, которые за эти Почти два года прошли через порог политического дома. Это благодаря этим людям. Татьяна, помощник. Да? Потом Ирина. Ирина сегодня, когда мы завершим основную часть, мы приглашаем всех желающих остаться на ну, неопределенное, ну, небольшое, но неопределенное, может быть, 10-20, полчаса, минут. И она, она является очень опытным психологом психотерапевтом, у нее огромный опыт в педагогических вопросах, она человек с множественными образованиями, в общем, все, что можно только вместить в этом мире, да. И она, она хочет поделиться с вами, с нами, со всеми, как поднять свой, свою жизненную ресурсность. Да, эмоции, здоровье, взгляд, самооценку, восприятие этого мира, реакции. Ирина с нами поделится. Если вдруг у вас возникнут какие-то вопросы, и она сможет здесь и сейчас сразу ответить, она ответит. Если нет, может быть, она это подготовит, и у нас будет отдельная потом спецвстреча с ней. Я хочу сказать, что это огромное преимущество вообще, что Ирина с нами, и Татьяна, и Ирина с нами, Алексей, его супруга Ольга это менеджеры, решатели во время. Знаете, как у решало? решала? Вот. Алексей который решает все нюансы там. Да, Татьяна координатор центра да, и все разбойки, всех работников, всех центров я имею в виду. Вот, это та команда, часть, это не вся команда, это часть, которая сегодня проведали нас. И Ина будет делиться с нами словом, потому что помимо а, служения волонтерского, гуманитарного, а, кулины, ну я могу ошибиться, это то, что я запомнил по прошлому. Она когда-то была и моим выкладачем, у нее магистрская степень образования в богословии, Вот, поэтому она знает и умеет, как словом можно поделиться. И она правду, и вся ее команда это Божьи люди с большим сердцем. Вы писали, а имя остаются за вас. Так, ну, я, я пропустил. Давайте мы, а сейчас каждый именинников, мы помолимся за именинников и за дома.